Не собирайте себе сокровищ на земле, где моль и ржа истребляют, и где воры подкапывают и крадут. Но собирайте себе сокровища на небе, где ни моль, ни ржа не истребляют, и где воры не подкапывают и не крадут. Небо – это для главного, потому что по нему люди летают на самолетах из страны в страну. И самолеты для главного, потому что они падениями своими исполняют предначертания судьбы. И люди для главного, потому что они поступками своими приближают конец земли. И земля для главного, потому что в нее зарывают тела убитых на войне. И война для главного. Без войны мужчины не занимались бы физкультурой, а женщины не прихорашивались бы для того, чтобы из-за них мужчины разбивали друг другу головы оружейными прикладами. И ружье для главного, потому что с помощью ружья ведется отсчет погибших, а погибшие тем более только для главного и погибают, так как без погибших не было бы прекрасных памятников и других произведений искусства, созданных в их честь. Честь тоже для главного. Из-за чести мужчины бросаются на ножи, а женщины истребляют в своих животах неродившихся сыновей. Сын – это для главного, и дочь для главного, не просто же так. Дети только для главного появляются на свет Божий. И в садик ходят для главного, и уроки прогуливают, и деньги крадут у родителей, и курят первые в своей жизни сигареты, и обворовывают первую в своей жизни квартиру. Все это для главного. Для главного ученые совершают открытия, и бандиты расстреливают из автомата табачный ларек. Для главного скрипачи играют музыку Моцарта, и филателисты собирают ценные марки. Для главного картины Микеланджело и матерные слова на забор. Для главного презираешь своих родителей и бьешь по лицу своего ребенка. Для главного бросаешь окурки в клумбу и пропиваешь деньги, предназначенные на покупку велосипеда твоему сыну. И детей не заводишь для главного. И в кошку стреляешь из ружья. И любишь, и ненавидишь, и убиваешь только ради главного на земле. И обвиняешь, и клевещешь, и мучаешь ради главного, из-за чего же еще? И героин пускаешь по венам, и посещаешь концерты Баха, и слепого переводишь через дорогу. Все это для главного. И нищим отдаешь последние гроши, и политикой интересуешься, и вены вскрываешь, все по тому же. Для главного говоришь и не можешь остановиться. Для главного останавливаешься и задаешь главный вопрос. И что же для тебя главное? Ну, сперва скажи ты.